Всех приветствую на канале. Так, сегодня второй день теплой погоды. Но я все равно затопил печь, чтобы домик не остывал. С утра также был еще забой птицы. Убрали 7 штук. 28 кур уже убрано. Ну, там еще приличное количество. Наверное, еще столько же нужно убирать. Ну а вообще на сегодня прогноз рисовал ливень и грозы. С утра было солнце, но вот сейчас, правда, затягивает. Но довольно тепло. Пью чай и буду запускать тракторок, так как в палисаднике нужно будет убрать листву, уже сгребли в кучи. Сейчас зацеплю телегу, туда подъеду, и нужно будет собрать всю листву и на компостную кучу. Активизировались кроты, роют везде. И вот здесь вот какой-то зверек выкопал вот эту норку. Я ее заметил позавчера, но так раз землей присыпал. Сегодня смотрю, она опять чистая. Видимо, ходит кто-то здесь. Интересно, кто это? Ну а вот и все. Только что строил планы. Пошел дождь. Не сильный, конечно, возможно, так мимолетно. А может быть и нет. Также нужно засыпать вот яма. Здесь был пень, я его выдернул. Воронка, яма осталась. Кротовники пособирать кучи и засыпать вот эту яму. Так. Колесо так я и не сделал. Сейчас полностью оно сдуто. Сейчас, наверное, этим делом и займусь. Сниму. И надо найти пробой. Снял, накачал колесо. Ну и увидел проблему. А именно травит по ободу. Нужно снимать, зачищать и собирать. Но на это у меня точно сейчас времени нет, поэтому прикручиваю колесо обратно и работаю дальше. Ну, а потом, может быть, когда-нибудь сниму и сделаю. Так, ну а здесь вот такая куча листвы. Одна, вон там вот вторая и вот здесь третья. Сейчас это нужно все загрузить и вывести. Так, все собрал. И здесь тоже. Ну, тут немножко под виноградом оставил, пускай будет. Все равно, типа как теплый слой, наверное. Ну, все, что можно вилами и граблями собрать, собрал. Все остальное уже тут надо метелочкой подметать. Вот так получилось. Это я еще залазил и ногами утрамбовывал, а так была бы куча в 2 раза выше. Все, увожу сейчас это, высыпаю. Ну вот, и такой порядок. Приятно. Ну, сейчас вымел все, думаю, чтобы уже окончательно, так скажем, все убрать. Вот теперь красота. Все, поехали. Всем привет, это уже следующий день. И он уже подходит к концу. Целый день занимаюсь неинтересными вещами. И, короче, ничего не снимаю. Вот пришел к дюркам зафиксировать количество корма. Также налил водички. Ну, что-то, по-моему, опять подзабилось, что ли. И кормушка пустая. Но в этом лотке, ну, на день там точно есть. А сегодня 12 число. Ну, будем считать, там немножко было. Будем считать мешок на 12 дней. Сейчас принесу и высыплю 25 килограмм комбикорма.
Но сперва посмотрю поилку. Ну все, 25 килограмм в кормушке. Ну, на 10 дней, грубо говоря. Потому что они же растут, поэтому и аппетит растет. Ну, я думаю, дней на 10 должно хватить. Сегодня занимаюсь всякими мелочами. Что-то как-то и настроение не очень. Короче, ничего не снимаю. Всех приветствую еще раз. А у нас вот так. Уже час, наверное, может быть полтора, как пошел снег, и прилично так навалило. Идет крупный. И, ну, не знаю. Ну, сантиметра полтора уже слой насыпало. Ну да. Такая красота. Так, ну а я как в самом классическом варианте, когда выпал снег, собираюсь на шиномонтаж. Но я так никогда не делал. Это будет впервые. А почему так? Только потому, что я вчера получил резину, которую заказывал. У нее, правда, был долгий срок доставки. Колеса на Газель. Легковая у нас нормально все с колесами. А на Газель 4 новых колеса назад, зимние. Сейчас перекидываю в кузов и поеду на шиномонтаж переобувать заднюю ось. Так, ну все, я в автомобиле. Немножко обтрес снег. Все, машина практически прогрелась. Блин, как будто в какой-то Лапландии. Ладно, что, поехали. Надеюсь, там очередей огромных нет. Ну все, еду домой. Переобул резину. 4 задних колеса новенькие. И сразу разницу я почувствовал. Когда я приехал, я ехал как раз была метель. Итак, снежок немножечко подбуксовывало, подкидывало. Но резина уже лысенькая. Сейчас эту поставил, специально выехал. Немножечко пытался пустить машину в юз, ну, проверить сцепление. Да, разница колоссальная. Резина прям держит четко. И это хорошо. Ну, дорога, конечно, уже растаявшая. Видимо, посыпали здесь чем-то. У нас уже вечер, короче, просидел дома, вернулся когда шиномонтажа, идет метель вот такая, вроде как и много снега не намело, но вот весь день вот так, и жуть как холодно, то ли непривычно, то ли что. Сейчас, короче, вечером вышел проверить, все ли в порядке, ну, короче, вечерняя управа, кому-то воды, кому-то сена, ну, а кому-то просто похлопать по плечу, сказать: держитесь, ребята, холода пришли. Так, у дерьков нет воды. Сейчас пойду принесу. Но это нужно брать, наверное, дома, потому что краны на улице замерзли. Нету воды, да, сейчас принесу. Здесь кран замерз. Ну, понятно, чему не замерзнуть в таком открытом положении на ветру. Но до этого, когда здесь кран замерзал, скважина, она не была замерзшая, потому что труба вся закопана, хоть не глубоко, но закопана. Ночью было -7. Сейчас проверим. Ну, тут под снегом кран. Оп. Кран открылся и пошла вода.
шланг видим. Шланг здесь длинный, 20 метров 20, наверное, но он не встал. Сейчас здесь со скважины наберу водички. Принес аж 2 ведра. Пускай будет. Тут у них тепло. Видно, что вода не замерзшая. Так что температура плюс даже на полу. Так, ну а здесь нужно будет завтра делать уборку. Да, Сеня? Как погодка-то? Нормально? Не мерзнешь? Нормально. Нужно просто закрывать двери. Кур тоже выпускали, но они особо не оценили прогулки сегодня. Все уже сидят. Все, закрываем тоже их. Ну и также еще вчера повесил гирлянды. Вот это вот с белыми огоньками работает через одну. Ее в прошлом году порвало, но я умудрился, получилось отремонтировать. Ну, горит через одну, ну ладно, что, пускай. Ну и вот такая еще. Может быть, ближе туда к Новому году еще что-нибудь повешаем, украсим как-нибудь, но пока так. Ну, а я только зашел домой, и у нас вырубило свет. На улице усилился ветер, метель. И, видимо, какое-то повреждение или что. Ну, короче, по всей улице света нет.